То довше та краще допоможе кожному здоровий спосіб життя. Усі секрети довголіття, молодості, стрункості і краси. Що тижня у програмі Модне здоров'я. Вітаю вас! Я Вероніка Ухолкова, і сьогодні ми дізнаємося про таке. Тренування м'язів обличчя проти старіння, як допоможе омолодитися спеціальний масаж, порушення потенції та похлини у грудях усі міфи та правда про вплив білизни на наше здоров'я. А прямо зараз дізнайтеся, як відрізнити натуральні та синтетичні тканини при купівлі нової білизни. А я нагадаю, цю рубрику створено за підтримки торговельної марки Анабель Арто. Отже, я рада вітати в нашій студії менеджера компанії «Анабель Артом Надію Олександрову. Доброго дня. Добрий день. Наскільки мені відомо, зараз ваша компанія представила нову колекцію для всієї родини із натуральних тканин. Розкажіть нам, будь ласка, про цю колекцію білизни. Абсолютно вірно. Це комфортна, практична одежда, білівова трикотажу на всі вазасні категорії, абсолютно всіх розмірів для всієї сім'ї із натуральних палотян. Если мы говорим про натуральные ткани, каким чином мы можем отличить натуральную ткань от некачественной, когда, например, мы планируем купить новый комплект белизны? Конечно, придя в магазин, можно так, с помощью тактильных наших ощущений протестировать ткань и определить натуральный или нет. Это у нас натуральный хлопок без эластана, можете попробовать. Он очень мягкий, теплый на ощупь, он не тянется и легко сминается. Хлопок с эластаном более эластичен, но он также мягкий, приятный к телу, бархатистый. Модал или же вискоза – это современное волокно, тоже натуральное, из целлюлозы изготавливается. Можно попробовать такой струящийся, шелковистый, имеет такой нежный шелковый блеск. Это модал это действительно натуральная ткань? Да? Это ткань натурального происхождения, из целлюлозы, древесины изготавливается, в частности, бамбука и эвкалипта. То есть это природного происхождения материал, то есть абсолютно комфортный и допускается и даже рекомендуется. И для Белья абсолютно верно, да. да. Вот и синтетический материал мы можем с вами посмотреть. Он всегда холодный, гладкий. И что отличает еще натуральные ткани от ненатуральных, Мы когда с вами посмотрим на любую натуральную ткань, мы можем с вами посмотреть ворсинки на поверхности угу. этой ткани, это и на хлопке, и на модали. Вот всегда мы а с вами уж это точно на понимаю. синтетике никогда этого угу. не будет, да, потому что здесь однородная структура полотна и синтетика у нас всегда холодная. А я нагадаю это программа Модне здоров'я, буквально за кілька хвилин ви дізнаєте, чи дійсно неякісна білизна може викликати появу та розвиток дуже багатьох захворювань. Ну, поки ми продовжуємо нашу розмову із нашою гостею Надією Олександровою, менеджером компанії Анабель Арто. А если мы будем более детально говорить о этой новой коллекции, которую вы представляете, если мы рассмотрим именно женскую линейку продукции, ли часто украинские женщины выбирают комфортную белизну, нехтуючи или э, собственной красой? Вы знаете, современные женские покупатели настолько искушенные и требовательные, конечно же, не всегда за качество, за красоту, за комфорт и за эстетику. Наша компания также придерживается этих принципов, поэтому у нас есть несколько коллекций, чтобы удовлетворить потребности всех обстоятельств абсолютно покупательниц, женщин и девушек разных возрастов и разных предпочтений. Хлопковая коллекция из хлопка с кружевом. Это трусики и всевозможные маечки. Белье повседневной носки, трусики-стринги с роскошным кружевом. Кружево, кстати, немецкой фабрики Шанти, всемирно известной. Модель с кружевным поясом, модель с классической задней частью с узким боком. Очень хороши под облегающую одежду, не видны под одеждой классической задней узкой частью для особых случаев, также стринги с двойной передней деталью комбинации с кружевом и трусики слипа у нас здесь комфортные эластичные резиночки очень мягкие mm -hmm. здесь у нас хлопок с эластаном очень мягкий комфортный с кружевным поясом то есть такие модели на каждый день у нас да, хлопок с эластаном позволяет комфортно сидеть в белье и кружево подчеркивает красоту женского образа и всевозможные маечки на узкой бретельке без кружева и с кружевом которая гармонирует с комплектами трусиков. Белые, черные расцветки. На широкой бретельке также декорированные кружевом по корловине и без кружева. Вообще такие майки можно использовать, конечно же, не только как домашнюю одежду, да, как домашний трикотаж. Как основу базового гардероба любой женщины можно сформировать на, с помощью этих майк белый черный любой образ. Следующая коллекция – белье из Мадала которое мы с вами уже смотрели, вам говорила. Это полотно растительного происхождения из целлюлозы бамбука и эвкалипта изготавливается. Здесь также всевозможные трусики и стринги у нас есть. Можете попробовать полотно, mm -hmm. очень легкое, дышащее и комфортное, то есть прекрасно впитывает влагу, износостойкое, очень комфортно в носке и легко очень в уходе, легко стирается, причем не садится, не, не деформируется после стирки. Трусики всевозможные, стринги, слипы, шортики и также подходящие к ним комплекты мальчиков на широкой бретельках и джемперы это коллекция из Модала. и следующая коллекция у нас хлопковая из хлопка с небольшим содержанием эластана Это у нас принтованная коллекция здесь у нас трусики из Полотен компаньонов, вот всевозможные яркие принты, которые поднимают настроение жизнерадостное. Здесь приточная бейка принты. очень комфортно. Представьте, да, такие роскошные трусики, так. слипы на каждый день. И трусики больших размеров, изготовленные специально с пожеланиями женщины этой категории, с эффектом утяжки, с высоким боком и декорированы кружевом. У -у -у. Точно так же они есть и белые, и черные, и вот такие комфортные модели, которые еще причем немного формируются. Мірують сілует і женські панталони тоже, із хлопка, села натуральні і комфортні. А якщо ми будемо говорити про чоловічу колекцію, які критерії створення чоловічої білизни у вашої компанії? Адже всі ми знаємо, що чоловіки у виборі білизни взагалі дуже консервативні? Наприклад, нещодавно я прочитала, що вік плавок у гардеробі середньостатистичного чоловіка у середньому становить 5 років. Да, поэтому чоловічого біловому трикотажу особливі вимоги. Майки и трусики-боксеры изготавливаются из 100% хлопка. Конечно же, чтобы продлить их эксплуатационные качества, гигиенические качества. Трусы-боксеры тоже стопроцентный хлопок. И мужская коллекция изготавливается из хлопка с небольшим содержанием эластана. Это 5-10% для того, чтобы изделие хорошо сидело на фигуре, было в нем комфортно и удобно. Всевозможные трусики и шортами. Найразномонитнейший. Абсолютно верно, да. Угу. С резинками по краю. Здесь комфортная анатомическая передняя часть, что очень комфортно. Не эстетично. И на черзе у нас детячая коллекция от Анабель Арто. аджи самые тя частьы на продукции, майе быть наивысшую якость, аж его нас творите самые для детей. Действительно, это особая совершенно неповторимая категория товаров, которая должна удовлетворять всем гигиеническим требованиям, ведь именно бельевой трикотаж способен согревать зимой и не создавать дискомфорта летом. Детская коллекция выполненная из хлопка с небольшим содержанием эластана коллекция для девочек и для мальчиков. Для девочек, для маленьких предлагаются комфортные трусики с полотен компаньонов, таких ярких принтованных, расцветки. И для девочек-подростков. Здесь окантовочная бейка по краю, создает дополнительный комфорт, не передавливая тело. Комфортные трусики для девочки-подростков с эластичными резиночками по краю. И для мальчиков коллекция трусики принтованные, также всевозможные шортики. Все трусики изготовлены, я же говорила, из хлопка с эластаном, но передняя часть у нас двойная, и здесь стоит у нас стопроцентный хлопок. Трусики-шорты для мальчиков-подростков. Конечно же, в теплое время года для мальчиков незаменимы кальсоны всевозможных размеров и всевозможные для деток маечки, и для мальчиков и для девочек комфортные, которые можно носить и дома, и под одежду в холодное время года. Ну что ж, я дякую за то, что сегодня были у нашей студии и за вашу интересную информацию. Всегда пожалуйста. Желаю нашим телезрителям брать от жизни только самое лучшее и, конечно же, своей семье покупать только качественную, изысканную и экологичную одежду. Дякую вам. Ну, а я нагадаю, эту рубрику створено за поддержкой торговой марки «Анабель Арто». А от чи дійсно неякісна білизна може стати небезпечною для вашого здоров'я? Уся правда та міфи про спідні далі у нашій програмі. Доброго дня! Доброго дня. Сьогодні у нашій програмі ми намагаємося з'ясувати, чи правда що неякісна білизна може провокувати розвиток дуже багатьох складних захворювань? Адже ну, нині можна дуже багато почути інформації, прочитати, наприклад, в тому ж самому інтернеті, що неякісна білизна, наприклад, у чоловіків викликає імпотенцію, у жінок викликає розвиток пухлин у грудях. І сьогодні я підготувала декілька таких тверджень, які дуже поширені у суспільстві. А у вас як Я хочу запитать, насколько это правдива информация. Ну, например, то есть такая тверждение. Синтетичный материал у белизни, сданий у женук, тач лувики, запаление остатовой системы. Это так, потому что белье из синтетических материалов оно удерживает влагу. Влага будет способствовать накоплению и размножению микроорганизмов, которые впоследствии будут приводить к воспалительным заболеваниям органов малого таза, так как у женщин. Так и у мужчин есть немецкие исследования, которые доказывают, что ношение стрингов, как бы, очень вредно для женского здоровья, потому что среда из кишечника попадает во влагалище очень легко. Британцы же в свое время доказывают, что дело не в самих стрингах а в их размере. То есть если они правильного размера, и женщина комфортно себя в них чувствует, то в принципе никакой опасности для здоровья они не представляют. А что вы тогда порекомендовали? Я так понимаю, что лучше носить белизну все-таки из натуральных тканин І е, обирати форму білизни, що буде комфортною, принаймні, якщо ми говоримо про тривале носіння протягом дня. Я рекомендую само собою більо з на, натуральних тканей в формі сліпов. Добре, друге твердження: деякі форми чоловічої спідньої білизни здатні приводити до порушень потенції. Да, це правда, тому що якщо більо маленьке, от і оно передавлює, це приводить до порушення кровообращення, що впоследствиї будуть прав к валікозному розширенню вен органів малого тазу мужчин, і за счет этого буде страдати потенція. І третє твердження: незручний бюзгалатер може провокувати появу пухлин у молочній залозі. Це можливо. На 100% научно это не доказано, но есть статьи по поводу, что опять-таки тесные плюсгалтеры, то есть они нарушают крово кровообращение и лимфаток. Если нарушен лимфаток то токсические вещества они не выводятся в том количестве и с такой скоростью, что как нужно. И именно накопление токсических веществ может приводить к появлению нового образования в молочных железах. А тут я как будет и порадует, Так уж подбирать и бельизну съедобного. Да, все белье должно быть комфортным, нигде не передавливать, нигде не натирать, вот, чтобы не провоцировать нарушение кровообращения. Найбільш неприємних явищ, які ми можемо спостерігати на нашому обличчі із роками, це порушення овалу, поява виражених носогубних складок та другого підборіддя. І це трапляється зовсім не через старіння нашої шкіри, зазначають косметологи, а через те, що м'язи нашого обличчя втрачають тонус та пружність. яким же чином можна тренувати м'язи обличчя, при цьому не перенапружуючись далі в нашій програмі. Вітаю вас, здравствуйте. Щотижня у вашому центрі ми дізнаємося дуже багато інформації, цікавої, корисної інформації про те, як доглядати за шкірою, доглядати за волоссям, про різноманітні методи омолодження. А сьогодні я хочу вас запитати про вашу унікальну програму енергія молодості. Програма дійсно унікальна. Я сама є поклонницею цієї програми, і дійсно дійсно і ефективність потрясаючі. Требуется на этот порядка 21 дня, нескольких процедур, наверное от 5 до 12, 2-3 раза в неделю. И действительно, женщина видит яркий процесс омоложения. Программа состоит из двух частей. Первая часть это конечно набор специализированный профессиональной линейки нашей косметики Ренбукур, созданных специально для нашего центра, в нашей лаборатории Ренбукур. Задача на этих препаратов – запустить процесс омоложения, действовать на клеточном уровне. И мы это видим по коже, ходят пигментные пятна, сужаются поры, появляется лифтинг, выглядит кожа потрясающе. Но это еще не все. Почему такой чудесный эффект? Потому что вторая часть программы – это наш авторский уникальный моделирующий массаж. А счетцы такая, дуже цікаво. А, ну, если вот объяснить проще, ну прекрасно, мы с вами знаем, что для того, чтобы поддерживать молодость нашего тела да и вообще, молодость, да, мы должны ходить регулярно э, в фитнес-зал или заниматься любыми физическими упражнениями для того, чтобы наши мышцы были в тонусе. Иначе, конечно, мы с вами дряхлеем, тело становится э, мягким, бесформенным. То же самое происходит с лицом. Вообще голова и шея содержат около 100 мышц. С возрастом мышцы деформируются, укорачиваются, связки удлиняются и мышцы теряют тонус. Вот почему мы после 35 лет наблюдаем, что ощущение лицо как бы опустилось, появляется носогубная складочка, под глазками появляются мешочки, теряется контур лица, вот лицо становится другим. Поэтому, начиная с 25 лет, мы начинаем делать зарядку для лица. И у нас есть две возможности. Первая возможность домашняя, есть специальный комплекс упражнений. Но, к сожалению, не все мы настолько дисциплинированы, чтобы два раза в день, утром и вечером выполнять эти упражнения. Второй, ну, гораздо легкий способ, а для меня еще и очень приятный, это вот а, наш моделирующий массаж, который позволяет нашему мастеру проработать, проработать каждую вашу мышцу каждую связочку, привести ее в то молодое состояние, которое подтягивает корсет лица и делает вас моложе. И это еще не все. Не секрет, что вот разные стороны лица иногда по-разному выглядят. Здесь некая асимметричность. Так. так вот, мастер, действительно мастер, эстетист, массажист, который обладает техникой этого массажа, способен исправить эту деформацию. Представляете? Мы начинаем э, процедуру Энергия молодости, которая подразумевает в себе несколько этапов. Мы работаем на профессиональной косметике Рен Букур. Сейчас мы подошли к самому главному этапу. Это моделирование лица. Я наношу крем, который специально разработан Рен Букур для массажа лица. Данный моделирующий массаж, он подразумевает в себе не только массаж лица, но и предплечье, плечи, шейно-воротниковая зона, и прямо мы заходим до грудного отдела. Мы улучшаем таким образом кровообращение, снимаем спазмы, улучшаем лимфоотток. В данном случае мы будем работать с нижней третью лица, так как есть уже первые признаки нарушения овала. Мы используем авторскую технику, которая способствует даже исправлению асимметрии лица. Я рекомендую проходить моделирующий массаж два раза в год. Курсом 7-10 процедур. Моделирующий массаж очень хорошо сочетать с РФ-лифтингом, с разнообразными уходами. Следующий шаг – это альгинатная маска. Также является разработкой нашей лаборатории. После ухода энергия молодости, вы почувствуете себя молодой и красивой, потому что у вас будет шикарный овал, открытые глаза, сияющая кожа. Хорошої настрій! Дякую, що сьогодні були з нами. Нагадаю, усі випуски програми Модне здоров'я ви можете переглянути на сайті 5-го каналу у розділі програми. Ну, а якщо ви маєте додаткові запитання до експертів нашої програми, пишіть нам за адресами, що зараз бачите їх на екрані. Ну, а я Вероніка Ухалкова, прощаюся з вами до наступного тижня і обов'язково будьте здорові! you should